Привіт всім Одеса, 3 червня і ми йдемо дивитись цікавий дворик в центрі міста. Антоновича 8, бувша. Вулиця Некраса, ось тут відкритий розпорядок. Ось такі от сліди зроблені. Отак ось так отправ ідуть вас до арт-дворику. тут морская форма, морская форма. Да. короче можно приходить заказывать да, всё, да, что да, такое. Да. здесь работают мастера скульптора можно заказывать скульптуру любого плана любого зарабатывать печатать на 3d принтере можно также отливать из любого материала который и всего чего хотите там и скульптур статуи всего есть мастера по дереву которые с деревом работают тут тоже разные уровни М -м -м -м. разные М -м -м. вообще варианты исполнения работы есть художники Различная концепция арт-творчества. Все, что можно только придумывать в этом арт-дворе можно изготовить. Дякую. Либо мы подскажем, как это сделать. Спасибо за информацию. Сейчас я подойду. Смотрите, что тут есть. Все арт-работы, такие калорийные дворик. Вот моряк, какие-то скульптуры. Ну, это какой-то памятник был. Все такі от роботи. Можна подивитися, прийти, заказати, щось замовити для себе. Цікаві, так? Да? Міста? Приходьте, замовляйте, дивіться. Двір, холодно. Тут майстерні, всі роблять. Технічний перерив. Работа появится. Короче, чуть, чуть модернизировать, переделать. Но там все есть, петли. А а оно мне... все там. А... Просто надо придумать, как это сделать. Такие Поставить вот работы красивые. Потому что раньше это были... Как что-то... Повесить на бревну. Потому что лет, нету таких, что надо пистолет для клеить. Вот все работы. Мастерская, заходите, за, смотрите, заказывайте. Привет. У нас есть работа с ним варком, Привет. Классно заходить к мастерам, когда они еще что-то делают. По ощущениям, как будто бы это плитка. Да, а? да, да. Но это не плитка. Это не плитка. Это да, это все на дереве. Я делала по дереву, все шлифовала, шкурила, чтобы ощущение было... Он у нас малинист. Да, да, да. А так. я вас сейчас проведу, там есть такие работы, вообще смотришь на них, куда <говорит> ты вечером, часов 12. Будете вот проходить еще, заходите. У него там шикарные работы. Там мастерская длинная, это а, как а, бульвара. на море пошли, да? <кх> да, он на море. Каждое лето с утра до вечера он на море. Ну, я понял. Все, спасибо вам, хорошего дня. Будьте здоровы. Как... Кьюрчик, код, а, давайте Instagram. Подписывайтесь Итак, на Инстаграм, смотрите да. там. Да. Вот сюда. Пишите. Это моно. Вот это тоже, моно. Да, так, все. все, Елизавета, большое спасибо вам, хорошего И дня. Хорошо, Счастливо. Я... Все, Разрослась. хлопцы та девчатка заходьте дивиться дуже цікаво. Подивиться мастерные работы местных художников. Ось тут ще Можете поспілкуватись з майстрами. Адреса Некрасова, 8 арт-дворик Дарас Антоновича. Нова назва. Так що приходьте, дивіться по нових хвилюючих зустрічей. Бережіть себе і слава Україні!